нам прописали счастье дозу лечить болезнь, названную грусть. Перед сном, успокоив себя прозой, всем проблемам сказать «ну и пусть». Нам прописали таблетки от слез, назвали их коротко «смех». И надо бы множество людских грез вылечить сиропом потех. Нам прописали в ампулах улыбку и принимать строго-настрого всегда. Не бойтесь совершить ошибку, перепив положенную норму сполна. А также лекарства дали, которые лечат разлуку, а также от расстояния взяли пилюли не одну штуку. Дали лекарства от расставания, от боли и разбитого сердца. И если вдруг больными этими мы стали, ищем того, с кем можно согреться. Прекращайте болеть и улыбку возьмите, ведь грустью очень плохо болеть. Или же смех вы скорее примите, и сможете вы